Вітаю в студії. Працює Олександра Макієнко. Сьогодні гість нашої студії завідувач відділу житлово-комунального господарства, виконкому інгулецької райради Дмитро Коростельов. Дмитро Олександровичу, доброго, доброго дня! Сьогодні говоримо про те, як проходять роботи з утримання будинків та облаштування території в інгулецькому районі. Тож чи вдається підтримувати житловий фонд району у належному стані? Да, у нас с 1 февраля 2014 года зашли на Ингулецкий район две управляющие компании. У нас жил массив Ингулец есть и жил массив Югок. На жил массив Ингулец у нас общество с ограниченной ответственностью УЮ 2011, а на жилмассиве Югок общество с ограниченной ответственностью City Service Care». Они занимаются содержанием жилых домов и придомовой территории в надлежащем состоянии. Начиная с 2014 года у них запланированы и выполнены работы в 2014 году. Это отремонтировано 3488 метров квадратных кровлей в 98 домах. Отремонтировано 5006 погонных метров межпанельных швов в 35 домах. Выполним текущий ремонт 30, 3050 квадратных метров цоколей, фасадов в 31 доме. Также отремонтировано 215 метров водосточных труб. Заменено 5776 метров внутридомовых инженерных коммуникаций. Ну, теперь мы их разложим как это было холодное водоснабжение. 1455 метров квадратных метров, извините, горячего водоснабжения, 1083 метра центрального отопления, 1340 канализации, 2333 метра. Также у них была выполнена замена 3410 единиц запорной арматуры. Для улучшения электрообеспечения жилых домов заменено 4878 метров электрических сетей в 142 жилых домов и замена 746 предохранителей. Работы не прекращаются, а также запланированы ремонты текущие на 2015 год. К примеру, за два месяца текущего года уже выполнен ремонт 410 квадратных метров кровли, 665 метров межпанельных швов, также выполнен текущий ремонт 9 подъездов, заменено 812 метров труб разводки центрального отопления, холодного и горячего водоснабжения, канализации. И заменено 1362 метра электропровода. Благодаря или как этому, или в соответствии в сумме всего, то были подготовлены мероприятия жилого фонда к эксплуатации в осенне-зимний период 2014 и 2015 годов. что призвело, практически без сбоя провести отопительный период, ну, наш, который сейчас ещё идёт, но мы считаем, что он проходит ещё более-менее нормально. Тож, э, будинки у норми, а як справа із озелененням? Району що робиться для покращення стану природного середовища? Южгодне проходить всіє мероприятия, но у нас є, вот вийшло Распоряжение председателя Днепропетровской областной государственной администрации от 10.30.15 года номер Р-111.03.15 о комплексе мероприятий по благоустройству населенных пунктов и проведению надлежащего состояния дорожно-хозяйственного хозяйства области. В, этот, в эти мероприятия у нас входит в комплекс состояния окружающей природной среды, благоустройства, озеленения и проведение надлежащих санитарных состояний территории жилого массива Ингулец и Югок. Коммунальными и промышленными предприятиями проводятся еженедельно акции Чистый четверг, начиная, ну скажем, за этот год уже сделано благоустройство 80 гектар зеленых зон района. Это также сюда входят выполненные работы по обрезке деревьев, вырубке порослей на, в скверах э, Седнего, на жилмассиве Ингулец, в сквер Агломератчиков, на жилмассиве Игок. Обрезка кустов у сухих веток деревьев в балке Безымянной произведена. Вырубка поросли вдоль автодороги по улице Чумацкий шлях приведены в належащее состояние зоны отдыха на проспекте Победы. Ну и так дальше у нас продолжаются работы по озеленению, ну, улучшению благосостояния или как улучшение отдыха жителей Ингулецкого района. Кроме этого, ежедневно у нас работает участок общества с ограниченной ответственностью Веста Шлегвуд, которые ежедневно проводят работы по уборке автодорог в плане как под бордюрную грязь, летающий мусор, расчистые ливневки и тому подобное. Также работниками, специалистами жилищно-коммунального отдела Ингулецкого райсполкома совместно с представителями управляющих организаций было проведен обход и осмотр детских и спортивных площадок. Дальнішим ремонт зав'язки піска і составлення планів, ну далі що з ним делать. То управітелі будуть знати і будуть в дальнішому виконувати дані роботи по этим площадкам. Дмитро Олександрович, не за горами поминальний тиждень, в якому зараз знаходяться станнє кладовища, що знаходяться у вашому районі? Що Том, можете да. сказати з цього приводу? Коммунальное предприятие Ритуал Сервис Плюс, которое занимается обслуживанием, постоянно проводят там уборочные работы, плюс как промышленные предприятия до поминального дня помогают, как шефскую помощь в прибирании территории, выделяют технику. І як, допомагаю транспортом для подвозки піска, чорнозем і планування дорог, тому що подобається ну, людям на помінальний день посіти ну, своїх похоті, по, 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 усопших, погірших. Якщо говорити про береги річки Нігулець, в якому зараз вони стані? Чи в ідеальному? береговая линия речки Ингулец в удовлетворительном состоянии, но специалистами жилищно-коммунального отдела района проводится постоянно без беседы, сборы с жителями частного сектора. У нас правый берег речки Ингулец, крайняя улица там речка улица Жадская, то делаются собрания. И разъясняется жителям, что нельзя делать в данной зоне. И в связи с этим там есть предусмотрена, или вернее, административная ответственность физическим лицам, которые нарушат береговую зону. Я имею в виду мусор там выкинут, поджог и, соответственно, дальше то есть. Кодекс України об адміністративні відповідності, там стаття така 152. Она ну, матеріально приходить за це відповідати. І по про соціальну підтримку підприємств, що знаходяться на території вашого району, що зроблено на сьогодні ними і що планується на 2015 рік? Соціальні програми, партнерство між місцевими органами самоврядування і підприємствами мы ведем с двумя организациями, предприятиями, извините. Это у нас публичное акционерное общество «Инвалидский горный обутительный комбинат» и публичное акционерное общество «Южный горный обутительный комбинат». Про одно скажу, что благодаря им материальной поддержкой были выполнены программы по Асфальтированию дорог, особенно по ну, Ингулецкий комбинат, помогал на жилмассиве Ингулец, а Южный горнооботительный комбинат на жилмассиве Югок. То было выполнено на жилмассиве Ингулец около 19 тысяч метров квадратных асфальтного покрытия, сделано это имеется в виду и центральные внутриквартальные дороги, и были выполнены работы на жилмассиве ЮГОК. Южный обладательный комбинат помогал. Это улицы у нас такие груни Романова, Ярославская и Кимовская. Также была произведена реконструкция сетей наружного освещения. Кварталы 9-14 – это на жилмассиве ЮГОК, улицы Советского и Добролюбова. Однако и ингульчане сами дбают про район. Как помогают и чи помогаете вы? Їм. Як ведеться робота з головами будинкових комітетів? Да, так, є, у нас така програма з домовими комітетами. У нас буде проходити семінар учения з председателем домових комітетів жилого фонду району на жилмассиве Югок будет проходить 19 числа. а 23 марта она жила в Ингулец. Домовым комитетом будет отмечено то, что кроме того, как есть управители, должны чистоту, как говорится, поддерживать жильцы данных домов. Иначе, как говорится, если не будет симбиоза, скажем, взаимодействия с управителями и совладельцами квартир ну, домов, то... Ну, порядок тяжело буде навести. І декілька слів про СББ. Скільки їх зараз у районі і чи є тенденція до збільшення? Розвиток органу самопро самоорганізації населення є одним із пріоритетних направлень державної політики України. Ми постійно жильцями домов проводимо збори. по поводу образования и, или, как сказать, преимущества объединений совладельцев многоквартирных домов. В чем преимущество, чтобы люди видели, понимали и как, стремились это сделать, потому что они в своем доме будут хозяевами данного жилья, как говорится, как совладельцы. По поводу, сколько у нас их, э, у нас объединение совладельцев многоквартирных домов 38, а есть у нас еще общество тоже многоквартирных домов, совладельцев, э, их 7. В чем И разница, поревняйте, да. почему это возможно? Общество, это образовались они, совладельцы, раньше было жилищно-коммунальные, жилищно-строительные кооперативы, и их не устраивало, например, все в право в собственности, как у них было, они перешли на эту собственность как общество владельцев. Но у них, так как жилье они построили, ну, скажем, самостоятельно, у них, получается, жилье не как было в коммунальной власти территориальной громады, и, получается, они не могут объединением называться, поэтому они идут как общество совладельцев. Если говорить про ОСББ, их э, больше? Рек ведроку. Да. Их, э, происходит увеличение, потому что люди видят, что можно э, руководить э, своими, скажем, деньгами и э, принимать самостоятельное решение в плане видеть управить, управляющую компанию, какой они хотят, или, может быть, у них есть люди, которые будут сами заниматься, к примеру, прибиранием придомовой территории, также содержание там электрика и вести, как говорится, свою хозяйственную деятельность. Дмитро Александрович, на останок у вас есть возможность высловить несколько слов городянам, пожелания, возможно, им какие-то ваши. У вас такая возможность есть. Спасибо. Ну, я скажу, как говорится, если можно, одну только фразу, что Город у нас большой и чисто там, где не сорят. Не там, где убирают, извините, а там, где не сорят. Поэтому хотел бы, чтобы жители нашего города соблюдали чистоту, ну, не мусорили ну, в неположенных местах. Если у жителей есть вопросы именно Ингулецкого района, у них проблемы, скажем, есть телефон горячей линии 211010, 10, пожалуйста, звоните, будем решать вопросы. Якщо ну, є телефон, то у нас є общий телефон жилищно комунального відділу 21 1603. Тому что, пожалуйста, обращайтесь, всі питання будемо решать. Дякую, Дмитро Олександрович, за бесіду. Але на жаль, наш ефірний час вже вичерпано. Я нагадую, що гостем нашої програми був завідувач відділу житлово-комунального господарства виконкому інгулецької райради Дмитро Коростельов. Нехай комфорта затишок не покидають ваших осель. На все добре, до наступної зустрічі.